Добрый день! С вами Сергей Попков и канал Школа Mini Warpaint. Сегодня в нашем видео мы покажем не то, как собирать фототравление и не то, как красить. Но это видео все равно будет многим очень интересно. Сегодня мы расскажем и покажем, как собрать хороший окрасочный бокс, который позволит в домашних условиях работать не только с водорастворимыми акриловыми красками, но и с красителями и материалами на основе органических растворителей. Необходимость в данном девайсе назрела, как только я переехал со своим модельно-фигурным хозяйством из дома в отдельное помещение, назовем его мастерская. Дома я красил на кухне, в том числе и красками на основе органических растворителей. Благодаря мощной кухонной вытяжке, правильно подключенной к вентиляционному стояку, запах практически отсутствовал и никого не напрягал. А благодаря умению правильно подобрать соотношение давления воздуха и разбавления краски, количество красочной пыли было минимальным. Вокруг мастерской нашлись же какие-то офисные помещения с соседями по этажу, и вряд ли бы людям понравился аромат серой грунтовки Тами или металлика Falclad. Пришлось всерьез озаботиться постройкой окрасочного бокса с эффективной системой отведения паров краски за пределы помещения. Будучи по натуре своей гуманитарием, а не инженером, к проектированию и созданию чертежей я подошел спустя рукава, и рабочие чертежи больше напоминали эскизы, что послужило мне в итоге не очень хорошую службу, и пришлось некоторые детали подгонять по месту. Бокс должен был быть большим, эффективным и тихим, потому что в нем планировалось не только красить, но при этом еще и снимать на видео. В мастерской система отводящей вентиляции оказалась выключена, и выводить выхлоп туда было бы бессмысленно. Оставалось только окно. Каждый раз кидать трубу туда было бы лень, и на помощь пришла физика и эффект Куанда. Эффект Куанда – физическое явление, названное в честь румынского ученого Анри Куанда. Куанда в 1932 году обнаружил, что струя жидкости, вытекающая из сопла, стремится отклониться по направлению к стенке и при определенных условиях прилипает к ней. Аналогичное поведение струи газа. Струя воздуха может быть либо свободной, ограниченной только окружающим воздухом, либо ограниченной, стесненной, ограниченной препятствиями со всех сторон, либо настилающей. Настилающая струя – это полуограниченная струя, и она всегда развивается только вдоль поверхности ограждения. Дальность распространения настилающей струи увеличивается примерно в 1,2 раза по сравнению со стесненной струей. То есть струя, которая настилается на потолок или на любую другую поверхность, имеет большую дальнобойность при остальных одинаковых условиях, чем струя не настилающая. В результате небольшой переделки перехода с круглого воздуховода 100 мм на квадратный 60, который я поставил на конец канала, я и получил необходимый эффект Куанда. Для этого я слегка загнул обе плоскости и на одной из них сделал цилиндрическое закругление. Переделка полностью себя оправдала, и воздушный поток с парами краски теперь выбрасывается прямиком в оконный проем. Из минусов: в холодное время года в помещение поступает холодный воздух, но думаю, в ближайшее время я решу эту проблему. Отводящий канал планировался достаточно длинный и с несколькими изгибами на 90 градусов, а это гарантировало потерю мощности при использовании вентилятора, расположенного в окрасочном боксе. Дело в том, что даже гладкий вентиляционный канал снижает эффективность работы вентилятора, толкающего поток. Использование гофрированных труб за счет возникновения турбулентных воздушных потоков снижает еще сильнее. Наличие каждого изгиба в 90 градусов снижает эффективность минимум на 10%. Причем каждый следующий изгиб влияет сильнее предыдущего. В итоге достаточно длинный вентиляционный канал с несколькими изгибами может снизить эффективность вентилятора, оставив 10% от заявленной производителем мощности. Значит, пришлось бы или брать очень мощный вентилятор, а это дорого и громко, или использовать канальный вентилятор, размещенный максимально близко к точке выброса грязного воздуха. Что я, собственно, и сделал. Данный канальный вентилятор я выбрал за низкий уровень шума, в чем вы можете убедиться сами. Пока я пишу звук для видео, он работает на заднем плане, и вы его не слышите.
В качестве материала для постройки был выбран вспененный поливинилхлорид, он же ПВХ, толщиной 5 мм, как наиболее легкий и при этом достаточно прочный, легкий в обработке, доступный по цене материал. Несколько слов о выборе компонентов. Я приобрел достаточно дорогую светодиодную ленту и блок питания к ней. Выбор данной ленты был обусловлен качеством света. Данная лента имеет индекс цветопередачи более 99% и нейтральный белый свет с температурой 4000 кельвинов. Напомню, что я планирую в боксе не только красить, но и снимать видео, и данный свет идеален как для красочных работ, так и для съемки видео. В принципе, данный бокс теперь можно использовать как световой куб и для фотосъемки. Ленты можно было использовать поменьше. Я не учел, что белые стенки будут активно отражать световой поток, усиливая его, и теперь света реально с избытком. Общая стоимость проекта составила около 12 500 рублей, что сопоставимо по стоимости с заводским складным окрасочным боксом, но с куда менее эффективным вентилятором и куда менее удачным светом. Далее вы сможете увидеть все материалы, использованные мной при постройке, с примерными ценами на момент записи видео. Если у вас появились какие-то вопросы в процессе просмотра, пожелания, пишите их в комментариях, не стесняйтесь. Ставьте лайки, жмите колокольчик, подписывайтесь на нас, чтобы не пропустить интересных материалов. Я же с вами прощаюсь. С вами были Сергей Попков и канал Школа Mini Warpaint. Пока!